Добрый день, меня зовут Михайлов Ян, я ученик 9 класса города Якутска. Я занимаюсь в Центре технического творчества города Якутска. Разрешите представить наш доклад на тему исследования композитов и сплавов, используемых в аэрокосмическом строительстве на биостойкость. Руководителями являются Михайлова Юлия Николаевна и Ильин Валерий Егорович, сотрудники Центра технического творчества, а также научный руководитель Ерофеевская Лариса Анатольевна, научный сотрудник биологических наук. Актуальность нашей работы. В настоящее время ученые всего мира столкнулись с проблемой, которая задела вопрос о долгосрочном пребывании человека в космосе и влиянии бактерий и плесени грибов на материал, из которых изготовляют ракеты. Цель нашей работы – определить биостойкость композитов и сплав к влиянию бактерий, плесени грибов. Для этого мы поставили следующие задачи: изучить свойства бактерий, плесени грибов, изучить свойства сплавов металлов и композитов, провести лабораторную работу, сделать вывод и предложить оптимальный вариант профилактики биоповреждений материалов. Новизна нашей темы – определение влияния грибков и бактерий на различные материалы. Объект исследования – композиты сплавов металлов, бактерий и грибки. Предмет исследования – резина, фторопласт, пластмасс, углепластик, эбонит, титан, авиационный алюминий и арматура. На данном сайте представлено определение на что такое биостойкость. А здесь определение, что такое сплав и композиционный материал. А здесь определение бактерий и плесени. Исследования проводились в лаборатории нефти и газа города Якутска с нашим научным руководителем Ерофеевской Ларисой Анатольевной. План по выполнению исследовательской работы. Отбор материала для исследований, микробиологические исследования, выделение штаммов, формирование рабочей коллекции, постановка образцов с биодеструктами, исследование межмикробных взаимодействий, исследование химико-физических свойств композитов и сплавов. Материалы для исследований. Здесь представлены образцы сплавов: титан, авиационный алюминий и разрез арматуры. Здесь образцы композитов. Это углепластик, фторопласт, эбонит, резинопластик, черный базальтовое волокно. Экспериментальная часть состояла из посевов осколов из много материалов, а также высева в почву спор плесени. Постановка биохимических тестов. На данном фотографии показано. Результат исследований: из фрагментов готовых изделий и смывов отобрано с поверхности композитов и сплавов выделено большое разнообразие микроорганизмов. На данном сайте показан рост микроорганизмов в композиционных материалах. Здесь показан рост микроорганизмов в сплавах. Здесь показана таблица «Основные биохимические свойства». Здесь показана таблица влияния грибков и бактерий на сплавы и композиционные материалы. С этого мы узнали, что микроорганизмы способны к биозаражению в большей степени полимерных композиционных материалов, чем сплавов. В деградации композитов могут участвовать как плесневые грибы, так и различные бактерии. В процессе деградации композиционных материалов могут изменяться их физико-технические характеристики. Поэтому актуальность изучения процессов биоповреждений под влиянием ассоциации микроорганизмов с учетом экологических, абиотических, физических факторов очевидно и требует более детального исследования. В результате работы мы пришли к следующим выводам. Мы изучили свойства бактерий и плесени грибов, узнали, что такое сплав металлов и композиты, сделали лабораторную работу и определили влияние бактерий и грибов на различные материалы. Мы предлагаем изготовлять внешнюю обшивку космического аппарата из титана, среднюю из эбонита, а внутреннюю из авиационного алюминия. Спасибо за внимание.